Конечно, смотрели конкурс Евровидения и выступление на нем неким ранее неизвестного коллектива Бураловские бабушки». Казалось бы, чем могут удивить изысканную публику исполнительницы из какой-то забытой богом деревни? Но успех превзошел все ожидания. Хотим вас обрадовать, у нас есть свои бабушки и ничем не хуже. Они не совсем и даже далеко не бабушки. Это фольклорный ансамбль. Молодиці з Дроздовиці!